Анатолий Бузник, главный тренер футбольной команды Зефирот, ваш комментарий сегодняшний. Ну, игра в любом случае с Александрией всегда носит принципиальный характер. Никто не хотел слишком рисковать. Многие моменты и единоборства я могу сказать, что наши игроки во всяком случае видно было. Полная заряженность и мобилизация на эту игру. Много было единоборств, много было моментов, в которых нужно было проявлять характер. Конечно, психологическая уверенность и устойчивость у Александрии получше. Они прошли всю эту дистанцию без поражений. У нас, с одной стороны, слишком красивой игры не стоило ожидать. Но реализация моментов и особенно в завершающей стадии могла быть, конечно, и лучше. Но, с другой стороны, и у них были два момента, которые могли закончиться взятием наших ворот. Не доработали где-то в концовке. Не, не получается пока выжить из двух моментов один. Но, тем не менее, я думаю, что люди, пришедшие на стадион, получили удовольствие от игры. А от результата, конечно, нам хотелось бы большего, но то, что заслужили. Спасибо. У меня вопрос такой, счет по игре, да, так я понимаю? Ну, я думаю, что да. Спасибо. Анатолий Иванович, насколько кадровые потери сказались на сегодняшней вашей расстановке, на сегодняшний состав? Ну, кадровые потери сказались не только на сегодняшней игре. Вы знаете, что после Днепродзержинска мы потеряли сразу пять человек. Мостовой практически до конца сезона. Баронец только Гриша, только три дня назад начал работать в общей группе. Бочкур был травмирован, Рожок пропускал. То есть кадровые проблемы. Чичиков получил травму, тоже уже нет. Давно его. И усилить впереди особо мы не имеем особых возможностей. Бацула вышел тоже после травмы. Но сказывается. Сказывается, и вы сами это видите. В организации игры есть, конечно, моменты из -за потерять 4-5 ведущих игроков. И сегодня на эту игру не все они были в оптимальном состоянии. Но, тем не менее, мы попытались сделать то, что возможно максимум. И те люди, которые выходили, претензий у меня к ним нет. Единственное, завершающая стадия, конечно, вы помните. И первый тайм можно было закончиться взятием ворот и угловые, и атаки. И во втором тайме, даже последние секунды, более разумно, более мудро с работой баронец и более можно было бы что-то вырвать. Но это все уже история. Не удается нам, к сожалению, выиграть у Александрии. Уже вторую игру мы там проиграли, вернее ничью сыграли с Александрией, они на последних минутах успели вырвать ничью. И здесь наши, конечно, кадровые вопросы. Думаю, что на сегодняшний день не в самом лучшем состоянии. Мы сегодня приобрели одну очку или потеряли два. И на какая сейчас обстановка морально-психологическая в команде, готовы ли ребята продолжать, вот сцепить зубы, работать над решением поставленных задач? Те, кто не может вообще сцепить зубы и не может решать эти задачи, мы это не институт благородных девиц. Здесь держать не будем. В любом случае, те бойцы, которые есть, и те люди, которые есть, будут решать те локальные задачи, вы видите, мы сегодня оказались в такой прострации, но в любом случае есть такая пословица, что Аллах всемогущ, но корова зайца не доводит. Но в любом случае те моменты, которые у нас кадровые есть, их полноценно заменить невозможно. Задачу будете пересматривать или будете биться до конца, вот с учетом того, что... Во-первых, во -первых, задачу ставит президент, и он очень лаконично и очень по-мужски поговорил с командой, с нами перед этой игрой. В любом случае, вы видели, что сегодня не было ни одного, который убирал голову, ногу, ухо. Все бились до конца. Но задачу вы понимаете сами, оказавшись так, где мы оказались решить достаточно сложно, но каждая игра для нас будет на уровне кубковой, на уровне последней. Будем работать до конца, пока будем работать. Спасибо огромное. Спасибо. Все, спасибо. спасибо. Дякуем вам за то, что пришли на традиционную письмо матча пресс-конференцию. Владимир Богданович, главный тренер футбольного клуба Александрия. Ваш комментарий сегодняшнего дня. Ну, хотелось бы начать З того, що у нас було мало днів на підготовку до матчу з зіркою, тим паче, що ми практично не міняли склад після гірника спорт. І я прекрасно розумію, що функціонально ми підсядемо. Але я вдячний хлопцям за самовідачу, тому що сьогодні було багато боротьби, мало футболу, мало думки, як з одної, так і з іншої сторони. І Звичайно, було мало малових моментів. Матч, хто би забув сьогодні гол, той би і переміг, не здається. Тому така важка гра була, дійсно було справжні дерби. Зараз у нас трішки є період часу на відновлення, тому що ми граємо тільки 18-го з боковиною. І, звичайно, дав трішки відпочити хлопцям, тому що дійсно цей графік був важкий. І найголовніше, що ми достойно пройшли у цей період часу. Всі привикли, що Олександрія повинна перемагати в кожному матчі, але не завжди так буває. Тому що команди рівні. Зірка хороша команда. Тому вона не заслуговує те, що вона знаходиться на 13-й сходинці. Дякую. Е, які питання, колеги? Одне Питання є. Таке перечуття перед тим, як їхати в яке було, що цього разу внутрішній вас голос підказував. Я ще раз повторюю, що знаючи функціональний стан нашої команди, я думаю, щоб самого націю не, не програти. Тобто нічя, звиніть, пожалуйста, нічия вас удовлетворила по такої. Так, мене задовільнило, тому що багато боротьби було і в принципі ще раз говорю, що ми витримали. Хоча я знав, що фізично ми підсядемо другому темі. І боїтесь ли ви що то у урібят. ну не у вас, у тренера, а у ребят вот от такого количества побед наступит пресыщение победами. И в конце концов где-то они уже будут выходить и смотреть на соперников с высока. Не дождетесь. <свят>